время, как видим, 9:00. И пока за окнами мороз -12, я вот собрал магнитом металл от ящиков. Вот этих, которые сейчас пойдут в топку. Протер рекламной макулатурой стекло немного от сажи. Сейчас все это дело сверну. Заправил чугунную усятницу жиром. И тут ведро у меня под ящиком стоит. Ну и пора разжигать все с помощью тех же тарных деревянных ящиков, зола от которых пойдет опять-таки на удобрение клубники и на корм дождевым червям. Они ее очень любят. Разжигаем камин. Ну вот, камин заправлен макулатурой и теперь ящиками. И теперь только остается все это дело подпалить, закрыть и заниматься уже здесь своими делами. Какие они, посмотрите дальше. Как видим, время 11 часов почти что. И чтобы поставить камин на ножки, я сначала попробовал выровнять вот этот угол, который стоял кривовато на кирпичах. И теперь здесь видно, что этот угол выровнен. Вот. И можно даже его немножко поднять. Вот видим, насколько. Но для этого я снял вот эту длинную панель сушильного шкафа. Она была прикручена вот на эти две шпильки, так же, как и левая. Вот эту правую я снял, освободил камин, правую сторону. И теперь можно ставить на уголки как переднюю сторону, так и заднюю. Но сначала поставлю переднюю сторону, потом заднюю. Уголки будут стоять как вертикально, так и горизонтально, соединяясь вот под камином. Видим, плита такая здесь есть, на которую опирается зольник, и сам весь камин состоит из 6 частей. Верхняя, боковая, вторая, третья, левая боковая, задняя сторона, низ тоже видим прикручен, и передняя панель. Ну и плюс еще вставные. Вот эта вот штука вставная и еще одна. Ну, в первую очередь надо сделать опору из уголка вот здесь, под эту сторону, потом заднюю, соединить их, вытащить эти кирпичи. Но это уже будет следующий день или после обеда, когда камин прогорит. Ну а пока буду мастерить вот этот уголок высокий. Итак, время
почти 14 часов, и вот первая опора заведена, прикручена на один болт и одну гайку. Вот убраны кирпичи в сторонку. Теперь сделаю центральную опору, и так же, как я поднимал этот уголок с помощью двух вот этих фомок, также подниму левый угол и поставлю его на очередной уголок. Время, как видим, 15:02, и камин в кои годы наконец-таки стоит на своих железных ногах. Не зря вот кирпичики тут стояли, мы опробовали этот вариант, смотрели, как он подойдет, какой лучше, верхний или нижний. Брали самый нижний, брали и повыше, но вот этот вариант оказался самым удобным. Но теперь можно заняться и сооружением сушильного шкафа, который я разобрал здесь вверху корпуса этого, уже от самого низа и до верха. Время почти 16 часов, и около камина наведен порядок, как видим. Теперь можно заняться печью снизу, в цокольном этаже, куда я оттащил освободившиеся здесь кирпичи. Но этим уже займусь чуть позже. Ну а здесь надо поставить еще 2 задних ноги, чем я займусь уже завтра. Ну и, конечно же, камин заправлен для разжигания завтрашнего. В далекие советские времена, когда еще вода и свет стоили копейки, вот у соседей был такой аквариум 1,50 на 70 и на 50 сантиметров. Но потом они его выбросили, когда все стало дорогим. Вот видим, тут герметик от стекол. Вот он. Ну и пролежал он не меньше 30 лет у меня тут без дела. Но теперь понадобился. Вот я его порезал на нужные мне части. И теперь этот кусок отрезанный 45 сантиметров на 36 пойдет ко мне в дом. Сейчас вот тут, здесь, ой, отломалось, как положено. Вот этот кусочек пойдет в дом под наш камин, недостающие части. Время 11:16, и я успешно устанавливаю вот этот уголок, как видим. Как
Как раз он подходит сюда, но вот по высоте. Тут приподнято сейчас, как видим, зафиксировал ножки, просверлив отверстие. Здесь у меня зазор тоже нормальный между трубой и задней стенкой. И вот тут, видим, мешает мне пододвинуть уголок вот этот прилив. Монтажный кирпич тут силикатный. В общем, я его сейчас сниму с помощью вот этого инструмента. Так, время, видимо, почти 12. Грелки включил. Ну и вот срубил часть кирпичей. Как видим, уголок подвинулся и стал вот так, как надо. Вот видим, как он стоит. Как раз будет, если прикручен еще один уголок, то будет как раз под самую печку. Вот. И то же самое с этой стороны. Также выглянет. Вот. Ну, теперь я, конечно, не успокоюсь, пока не соберу весь этот мусор в ведра и пока не срублю вот этот еще там кирпич остался. Вот видим. Ну, думаю, до приема пищи я это дело сделаю. На всякий случай снял дверку стеклянную, чтобы не разбить. Поддувало вытащил, чтобы было легче. Ну, в общем, вот такая вот у меня физкультура сегодня до обеда. Ну вот, срублены ненужные приливы из силикатных кирпичей. Полностью здесь теперь только осталось срезать арматуру и, в принципе, поставить вот здесь уголок один, второй, на которых будет держаться задняя сторона камина. Вот тут видно, как это все дело выглянет. Вот так оно смотрится. Но это уже будет после обеда. Пока задняя сторона опирается вот на эти кирпичи. 1 марта 2023 года. Доброе время суток. С вами Виктор Дулин. Время пора ехать домой. И вот, наконец-таки, наш камин стоит стоит на железных ногах. Шкаф сушильный пока снят, но все уже стоит мертво. Закручены дюбеля, забиты туда 2 шпильки. Вот они внизу. Все здесь скручено на гайках, как с фасада, так и с тыльной стороны. Ну и теперь осталось только установить сушильный шкаф, и на этом с камином будет все завершено. Останется заниматься только сауной.
10:04 4 марта 2003 года. И хоть сегодня у меня не было острой необходимости в разжигании камина, впервые за неделю, но все-таки футболка на мне мокрая, пока возился со всем этим профилем. Ну и заодно проверил, как он дымит, не дымит на новом месте. Видим, что стоит на своих железных ногах, поэтому греем спину у сухой футболки, снимаем мокрую и отправляемся на 3-й этаж. Вот так парит сохнущая перед дверкой камина футболка. Сухая и теплая уже на мне. И теперь отодвину все-таки подальше на всякий случай. Вот так вот топаем на 3-й этаж. Пока сохли алюминиевые листы гофрированные, подсолнечные гибкие панели, я занимался обустройством камина. Вот сделал такую вокруг него, так скажем, защиту. И теперь со всех, вернее, с тыльной и с боковых сторон, теперь такую же защиту нужно сделать сверху. И в одно из отверстий, вот здесь будет отверстие, а в это отверстие будет установлен вот этот вентилятор. Вот так в банку. И будет нагнетать воздух теплый из всей полости, которая внутри защиты, под пол. Вот здесь видим окошко. И будет нагнетаться теплый воздух под пол. Посмотрим, какой будет пол. Ну вот на 16:30 обустройство камина для обогрева пола, для создания теплого пола с помощью горячего воздуха, идущего из камина, выглядит вот таким образом. А теперь еще надо сделать одну полосу, вот тоже так же вокруг трубы, чтобы она, ну, сантиметров 15. Видим. Вот здесь лучше будет видно. Вот так это дело выглядит на данный момент. Но заканчивать уже буду в следующий раз.